А сьогодні гість нашої програми – екс-мер міста Генічівськ Херсонської області Олександр Пінаєв. Тема нашої розмови – чому міських голів масово відправляють у відставку. Значить, ну, мером міста вас назначала збирательна комісія по результатам виборів. А відстраняли вас, будемо говорити так, не як скільки у вас там депутатів? 30 голосів було, так? Да? Да. 30? Да. Получається, вас збирала громада, это население 20 тысяч человек, геническая большая часть населения, а отстраняли от должности 30 депутатов известной окраски. Вот как такое? Что это? Какие-то противоречия в, законах, в законе, недостатки в законе? Ваше личное мнение? Ну, если взять такой моральный фактор, это всем известно, что это есть механизм такой политический устранения неугодных мэров. Я еще более скажу так, знаете, несговорчивых мэров, которые в том или ином вопросе, не хотят идти на поводу власти. Представители власти в данном случае на местах это был глава администрации, представители руководителей правоохранительных органов. А механизм очень простой. Закон, который регламентирует деятельность местного самоуправления, есть закон Украины о местном самоуправлении в Украине. В нем сказано, что в случае нарушения городским головой Конституции, закона Украины, нарушения прав граждан, Депутаты имеют право выразить недоверие, или там есть два пункта недоверия, недоверие, недоверие по-украински, или достроковое препынение, полноважению местного главы. В данном случае они мои основания э, полномочия досрочно прекратили. Но такое есть право, но за определенных обстоятельств. Я сам как юрист скажу, это как право каждого человека пойти в армию, или, допустим, право на брак. Но есть основания. Совершеннолетие. Достиг совершеннолетия, пожалуйста. Так и в этом случае должны быть конкретные решения судов. Конкретное решение судов еще на шкоду интересам державы або территориальной громады, если закон звучит. В данном случае на это никто не смотрит. Я так Нет. понимаю, получается команда убрать. Используется депутатский корпус. Если не хватает или депутатский корпус лояльный к мэру, тогда идут вход ход правоохранительный орган. В данном случае у БЭП, у Ну вот статистику я вам скажу, что на сегодняшний день под, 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 по той схеме, по которой вас отстранили с должности мэра, со своих, своих должностей лишились мэры шести областных центров, 30 малых и средних городов. И, и так все же кто же стоит за массовой отставкой мэров? Ну, я думаю, и знаю, территориальные громады это все видят. Мэры тоже выбираются народом и поддержка очень сильна, поэтому под силу это только представителям власти на местах, только власть. Вы единственный мэр, который не состоял в партии регионов в Херсонской области, да. так? Да. Как ситуация дальше развивалась? После вашей отставки, насколько мне известно, вы как городской голова успели вот в бюджет поступ... стало поступать с вашим приходом немало средств, те, которые в общем-то депутаты местного совета не платили в казну. Полтора... Полтора... на момент вашего ухода полтора миллиона гривен на счету в горсовете было да, на считаю, различные да. хозяйственные нужды. Дальнейшая судьба этих средств? Ну, судьба, вы знаете, у них такая, как и было до меня. Деньги перечислялись на коммунальное предприятие, а там они просто, как говорят, использовались. В народе да, называют отмывают, когда проводят виды работ, а фактически народ не видит, когда работает. В данном случае, знаете, если у нас предприятие, которое занималось утилизацией твердых бытовых отходов, мусора в данном случае, сразу начальник купил легковой автомобиль за 70 тысяч. Ну, к примеру, как таковой. Хотя бы можно поменять было технику, которая занимается и так далее. Водоканал наша геническая по ВКХ, которая я за два года мы купили 6 частотных преобразователей, которые где-то уменьшают энергопотребление на 30%, дают меньше гидроударов. Вот они один только поставили, допустим, понимаете. В данном случае только списывали там двигатели, сдавали на металлом, хотя мы направили запросы, даже не ответили до сегодняшнего дня. Сделали депутатский запрос, даже депутаты не ответили. Сейчас обращаемся в прокуратуру. То есть идет такое. КП-пляж, которое до меня было убыточное, за первый год оно дало 260 тысяч прибыли, за второй год около 300 тысяч, сейчас опять по нулям, то есть и так далее. То есть вот такая ситуация. То есть это средства где-то да. размываются, непонятно да. где, да? Коммунальными предприятиями. Коммунальные предприятия. И вообще, вы знаете, такое мнение. Я до этого предполагал, и сейчас убедился. В целом, может на меня и мэры обидеться, но многие, конечно, порядочные мэры и так далее. Но коммунальная собственность, это как была государственная, я считаю, она все равно неэффективная. Мое впечатление слышал, что по Украине коммунальное предприятие половину используется как раз для обмывания денег. Почему? Потому что я смотрю, как люди работают, как ходят на работу. Когда на частный, оно дорожит. У нас осталось такое, знаете, как от Советского Союза. Люди приходят и говорят, да, ну я работаю за зарплату, что я должен там вкладываться, если я все равно получаю там такую-то зарплату. То есть вот такая ситуация. То есть правда, что после вашего отстранения, ухода с поста мэра в городе был запущен, в Генически был запущен процесс разграбления коммунального имущества, которое принадлежит всей громаде. Ну, это как бы это уже народ даст оценку этому, по крайней мере, в народ видит, и граждане видят, что приостановилось строительство, приостановилось освещение, буквально за, весь, за все время, год прошел, осветили только три улицы, и то в долевом участии платили граждане, складывались там на лампочки, на освещение и так далее. Вы будете бороться, оспаривать решение депутатов или, как говорится, дожидаться следующей каденции? Вы знаете, я подал, я сам юрист, я сам подготовил иск, подал иск, даже мне депутатским корпусом, с властью на местах, все ясно их решения их. Не... Хотелось убедиться еще в наших судах. Время идет, вы знаете. Я подал иск, один удовлетворение мне отказали, еще второй рассматривается. Хотя я не верю в победу, зная наши суды. Суды подчиненные власти. А Это что с... сегодня представляет собой, ну, будем говорить, правоохранительные органы? Вы знаете, до мэрии я два года занимался, был как частное лицо предприниматель и предоставлял юридические услуги гражданам. Еще тогда, я вам скажу, в судах можно было найти правду. Я и гражданские иски, и, иск, и уголовные помогал людям. Около 11 судов выиграли даже прокуратуры. Сейчас хаос в судах такой, ну, тяжело даже, я вам скажу, я юрист, а тяжело даже себя защитить. Насколько хаос в судах. Также и правоохранительные органы. Мы видим сейчас даже по Майдану, не будем говорить, какими методами, как. Не будем говорить, кто прав, кто не прав. Какими методами. Есть закон о милиции, закон о прокуратуре, когда у нас правоохранительные органы в данном случае как карательные органы. Это мое мнение. Как вы считаете, у вас есть шанс опять, как говорится, переизбраться, восстановиться на своей должности? Шанс есть всегда, и есть народная поддержка, как сказали очень давно, не главное, как голосуют, а главное, как считают. Надо, конечно, отстаивать, отслеживать, как будет голосовать, как то были наблюдатели, народная поддержка. Я думаю, шанс есть всегда. Дело принципа пойти на выборы и доказать представителям власти на местах, меня ж народ не снимал. То есть люди оказали мне доверие. Я был мэром города и таким противоправным методом просто странили человека, которого избрал, избран народом. Поэтому дело принципа уже доказать. Ну, насколько я помню, вы считались одним, одним из самых порядочных, успешных мэров Херсонской области. И я надеюсь, что успехи и удача будет и поддержка населения будет вам сопутствовать. Дякую, Олександр Викторович, що прийшли к нам в студію. Я нагадаю, що гостем нашої програми АНТВ Комуналка був Олександр Пінаєв, екс-голова міста Генічіцьк Херсонської області. Це була інформаційно аналітична програма Комуналка. На все добре і до наступних зустрічей. Хай завжди тепло і затишок будуть у ваших оселях.